Здравствуйте, уважаемые! В этом видео я расскажу, как заменить опору коробки, ну или подушку коробки, и вообще, почему я решил ее заменить. То есть симптомы изначально у меня были такие. По автомобилю шла мелкая дрожь, когда я стою, допустим, под светофором, на драйве, держу тормоз, и автомобиль трясло. Ну, такая мелкая дрожь, не прям сильно, но мелкая дрожь присутствовала в автомобиле. Если ставил нейтральную, тогда дрожь пропадала, автомобиль начинал опять ровно работать. Вот, и я думал, какие подушки, подозревал, что, до этого делал диагностику, по другой причине, и диагност мне сказал, что пропусков зажигания нету, мотор работает ровно, то есть двигатель в этой дрожи виноват не был. И тогда я понял, что это подушки. Так как подушки мотора целые, я так визуально их посмотрел, потом я знаю, что подушки мотора сильно трясет, если они севшие или порванные, то на холодную. А мой мотор, моя машина, дрожь присутствовала и на холодную, и на горячую, меньше на горячую. Плюс еще на нейтралке дрожи не было, а на драйве дрожь была. И я решил просто проверить подушку коробки. Как бы визуально проверить. Под машину залез. Здесь уже подушку я поменял. Я просто расскажу, как я это сделал, потому что видео есть в YouTube, как меняется подушка. Но там я, которое посмотрел, оно неправильное. Я думаю, что после того, как они поменяли подушку, сняли видео, они потом заново это делали, заново регулировали. Потому что, подушку так просто нельзя затягивать без регулировки. Вот, короче говоря, визуально, как я проверил. Подушка, новая подушка, видите, уже замененная. Когда стоит новая подушка, то коробка, поддон коробки и балка, на которой сидит подушка и коробка, они находятся на одном уровне. Вот смотрите, я даже приложил ровную планку, и они находятся четко на одном уровне. Вот поддон коробки, вот он, и вот балка, на которой крепится подушка. И вот они так, если взять, то они находятся прямо на одном уровне. Если подушка севшая, то поддон коробки, то есть коробка, она будет ниже балки. Это не намного. Она садится, наверное, на полсантиметра. И на полсантиметра, соответственно, этот поддон будет ниже. Как можно определить визуально? Если, присутствует дрожь, есть какие-то, допустим, подозрения, то так визуально под машину залезть и определить можно. Если поддон коробки, то есть коробка, находится ниже балки, на полсантиметра, то значит подушка уже севшая. Просто подушку так, видно, наверное, так не поймешь, короче говоря. Можно еще руку просунуть. В общем, покажу вам свою старую подушку. Вот смотрите. Вот эта подушка, которая на ней стояла. Вот, видите, насколько она севшая. Наверху и внизу, вот это нижняя часть. Вот она сейчас стоит, вот так она обычно стоит. Вот так, вот здесь она вот так стоит. Вот если на нее посмотреть, сверху расстояние и снизу расстояние должно быть одинаково. Здесь сверху расстояние есть, оно увеличенное, снизу расстояния практически нету. Вверх-вниз расстояние я имею, вы, наверное, поняли, но еще покажу подробнее. Вот верхнее расстояние. Вот эта часть, она подвижная, как бы коробка к ней крепится, и она погашает эти вибрации. Вот так она шевелится, да, резина тугая. Вот это верхняя часть, видите, зазор, он большой, внизу зазора нету. А внизу зазор тоже должен быть, они должны быть одинаковые, то есть подушка должна быть выше. Вот эта часть должна быть выше. А тут она уже севшая, уперлась уже вниз, все. И, соответственно, уже вибрации не погашает,
и вибрация отдается по кузову. Вот. Как ее менять? Еще один момент хочу рассказать. У меня какое-то время, уже не вспомню, короче, когда, но появился звук кардана. То есть, наверное, может и у вас такой звук есть. В принципе, если вот так его шатать, то звук небольшой и сейчас есть. Как бы, может он как бы дозволенный. Но, в общем, вот едешь, допустим, да, едешь в натяжку, отпускаешь газ, и такой звук, короче, кардана слышен, короче, тык-тык-тык-тык-тык, газ даешь, опять тык-тык-тык, короче, вот такой. И вот грубость работы коробки слышна была, то есть вот едешь, и, вот этот кардан шумел, и, мне кто-то, говорит, шлицы на нем, в общем, стерлись, поэтому, говорит, он в шлицах у тебя шумит, надо кардан менять. Или, говорит, густо смазать, и какое-то время он поездит. Я это сделал на шлицах, густо смазал. Он, какое-то время не шумел, а потом опять начал шуметь. Когда я поменял, вот сегодня я поменял вот эту подушку, и проехал, я проехал порядочно, километров 50 сегодня проехал после замены. Он вообще не шумит, двигатель прям работает, мягко, шума никакого нету, дрожи на кузов не отдает дрожь, то есть, вот эта вот подушка одна даже без моторных подушек дала вот такой эффект, что вот прям идеально работает автомобиль. Вот стоишь под светофором на драйве, мелкая дрожь какая-то есть, в отличие от того, как на нейтралке работает. Но это на драйве, я думаю, у меня 400 тысяч пробег, подушки мотора еще не менялись. Они тоже, наверное, уже подсевшие немного будут. Но все равно прям идеально, ровно работает двигатель. И вот никаких дрожжей, ничего не ощущается. Очень приятно, в общем, после замены вот этой вот подушки, опоры коробки. В общем, как она меняется и что эти ребята, которые в YouTube видео выкладывали, что они делали неправильно. В общем, не буду говорить, что они делали неправильно, может, вы это видео и не видели, но я расскажу, как правильно. В общем, для начала, вот смотрите, чтобы снять подушку, можно поставить под коробку упор, но можно и не ставить упор. То есть она легко поднимается вот так вот монтировкой. Вот если даже открутим, монтировка легко поднимается. Вот видите, шевелится. Это все затянуто, но все равно можно вот так. Поднимается монтировка. Если даже мы открутим вот эти болты, вот эти вот, то коробка просто опустится на вот эту балку. Потом монтировку трудно будет просунуть. Поэтому я что сделал? Я вот сюда, вот смотрите, вот сюда за балкой между поддоном коробки и балкой есть вот такое крепление. Оно идет, к нему крепится вот глушитель. Вот. И вот сюда поставил от земли, в яме я, вот от земли сюда поставил упор. В общем, длинную палку вот так вот монтировкой поднял коробку. Так на подушке, прям с подушкой, да, вот так поднял. Подушку сначала открутил. Вот она здесь внизу крепится. Вот это болты на 13. Вот их откручиваю. Потом подушку поднимаю, коробку поднимаю. Вместе с подушкой она поднялась. Поставил вот сюда упор от земли. И все, она как бы зафиксировала все в поднятом состоянии. То есть и новую подушку уже легче поставить, потому что, дырки уже совпадут. Вот, потом откручиваем вот эти болты, когда поставили упор. Эти болты у нас на 16. Откручиваем их головкой на 16, оба болта. Все, и подушка, вот эта опора, она, просто... Убрали ее и все. Убрал и все. Ставим следующим шагом. Ставим новую опору. Поставил ее сюда.
И прикрутил к коробке вот этими болтами на 16. Ну, если упор все равно подушка выше, допустим, да, там, может, дырки выше, то просто монтировка вот так приподняли, поправили, закрутил, все, затянул. Это уже до конца затянул. Но потом вот эти вот болты, которые внизу крепятся, которыми подушка крепится к балке, они дырки в дырку не совпадут сразу. Может и совпадут, но скорее всего нет. Вот эта балка, она сама регулируется, вперед-назад ходит. И для этого я просто открутил вот эти вот с одной стороны 3 болта и с другой стороны 3 болта. Вот их откручиваем, вот эти болты. Также откручиваем крепления глушителя, которые крепятся также к коробке, чтобы снять напряжение, потому что, ну, подушка уже новая, все равно как-то по-другому сидит. И глушитель будет, ну, напрягаться, вот эта часть будет напрягаться. Вот здесь вот 12 гайки, 2 с этой стороны, 2 с этой стороны. У меня одна была сорвана, кто-то ее до меня сорвал, поэтому с этой стороны одна. Ну, лучше ВДшкой забрызгать, чтобы не сорвать их. Вот, откручиваем их. Ну, не до конца тоже открутили, просто, чтобы двигалось. Оно тоже с регулировкой, вот обратите внимание, видите, дырка, она такая продольная, то есть она тоже регулируется. Когда меняешь подушку, все вот это надо заново отрегулировать, чтобы была мягкость. Вот, открутили балку тоже не до конца, болты не до конца откручиваем, просто отпускаем их, чтобы балка шевелилась. Вот 6 болтов отпустили и подрегулировали вот к этим дыркам. Вот. И закрутили, соответственно, вот эти болты. Закрутили, все, подушка у нас зафиксирована. Все, потом вот так я еще подергал туда-сюда, вот это подбил. Все, когда вот это закручено, все, оно уже, получается, напряжение снято и снято. И как бы уже получается подушка на месте, коробка на месте, все. И тогда вот эти болты заново затянули. Вот эти гайки на глушитель, крепление глушителя тоже затянул. И все, работа сделана. В принципе, вот эта работа займет, ну, полчаса. Если вот ключи, все, упор, это все под рукой, ничего искать не надо, то вот сама работа, она занимает полчасика. Через полчаса заводишь машину, и она прям идеально ровно работает, никакой дрожи, ничего нету. И кардан перестал у меня стучать. Вот в чем вот фишка. Я еду, газ отпускаю, нажимаю, натяг делаю, сбрасываю скорость, кардан не шумит. Все, шлицы кардана не шумят. Вот и все, уважаемые, вот и все видео. Если было полезно, ставьте лайк. Если не понравилось видео, ставьте дизлайк. Так в комментариях, если что-то напишите, мне тоже будет интересно. Может, я что-то лишнее сделал, как-то неправильно сделал. Пишите тогда комментарии тоже. Все, спасибо всем, до свидания.